Стоит ли ехать на отдых в Турцию в июне или лучше перенести отпуск на июль-август? Лето начинается, и миллионы туристов задаются этим вопросом. Сегодня мы с вами взвесим все за и против. Разберем, на какой курорт Турции лучше поехать в июне, поговорим про температуру моря и скрытые минусы, способные испортить ваш отдых. И самое главное, мы коснемся темы, которая волнует сейчас абсолютно всех. Это цены. Досмотрите это видео до конца. В финале я поделюсь с вами практическими советами, как выбрать правильный регион, чтобы не разочароваться, и почему именно июнь может стать для вас лучшим временем для идеального и безопасного отдыха. Начнем, конечно же, с приятного, с плюсов, которых, к счастью, у июньского отдыха по-прежнему немало. И первый, самый главный плюс – это, безусловно, погода. Июнь в Турции – это синоним климатического комфорта. Причем в этом году погода в Турции готовит свои особенности, которые нужно учесть при планировании, ведь страна омывается несколькими морями, и ситуация от региона к региону сильно отличается. Если мы посмотрим на текущие синоптические карты Средиземноморского побережья, то есть на Анталию, Аланию, Сиде и Кемер, то здесь лето уже наступило в полную силу. Днем термометры стабильно показывают комфортные плюс 28-30 градусов. Но самое главное – это колоссальная разница между началом и концом месяца. Помните, начало и конец июня в Турции – это два абсолютно разных подсезона. В первой половине месяца, это где-то до 15 чисел, жара переносится невероятно легко, а по вечерам температура опускается до приятных плюс 19-21. В этот период море на Средиземноморском побережье прогрето примерно до плюс 23-24 градусов. Вода бодрящая, но купаться уже можно вовсю. А вот ближе к концу июня погода начинает резко меняться в сторону субтропического пекла. Дневные показатели уходят за плюс 33, ночные температуры не падают ниже плюс 24, а море прогревается до парного молока плюс 26 градусов. Совершенно другой вайб в этом году на Эгейском побережье. Это Бодрум, Мармарис, Фетхие и Измир. Сюда за сильной жарой в июне ехать точно не стоит. Из-за климатических особенностей региона и освежающих морских бризов дневная температура здесь держится в районе комфортных плюс 26-28 градусов. А вода в море в начале месяца может показаться откровенно холодной для любителей тепла. Всего около плюс 21 градуса. И только ко второй половине июня Эгейское море прогревается до плюс 23-24 градусов. Для семей с совсем маленькими детьми это может быть минусом, но для тех, кто плохо переносит духоту и мечтает дышать свежим воздухом среди сосен, Эгейское побережье сейчас просто идеальный выбор. Ну и давайте не забывать про культурное сердце Турции – Стамбул. Если ваши планы включают не только пляж, но и прогулки по Босфору, июнь – это буквально последний шанс заскочить в уходящий поезд комфорта перед летним зноем. Сейчас в Стамбуле прекрасная, умеренная погода. Днем воздух прогревается в среднем до плюс 25 градусов. Это идеальное время для долгих пеших маршрутов, когда солнце уже ярко светит, но город еще не плавится от жары, а прохладный ветер с Босфора делает экскурсии максимально приятными. Дожди здесь в июне большая редкость, так что вы сможете насладиться долгими прогулками без зонтов. Главный плюс июня во всей Турции – это отсутствие изнуряющего, давящего зноя, который начнется в июле. Вы получаете максимум светового дня и идеальные условия как для отдыха на шезлонге, так и для активных поездок по стране. Второй заметный плюс – это полноценный старт сезона в отелях. Июнь – это фактически второй месяц сезона большинства отелей Турции. Что это значит для вас, простых туристов? Что вся отельная инфраструктура еще свежая. Лежаки на пляжах не поломаны, зонтики целые, пляжные полотенца пушистые и не застиранные, мебель в номерах и ресторанах сияет чистотой, а текстиль еще не успел износиться под натиском тысяч постояльцев. Но самое главное – это честная и полная концепция «все включено». В начале сезона, в апреле или мае, когда загрузка отелей не полная, они часто пытаются экономить, могут не открывать половину ресторанов а-ля карта, или сокращать штат аниматоров, или урезать ассортимент на шведском столе. А вот в июне отели выходят на 100% мощность. Если в концепции вашего отеля заявлены морепродукты по четвергам, вечерние шоу с приглашенными артистами по пятницам, импортный элитный алкоголь в барах и работа огромного аквапарка, будьте уверены, в июне все это будет работать в полную силу. Отели
больше не экономят, они дают гостям все то, за что они заплатили. Третий неочевидный, но очень крутой плюс июня – это самый длинный световой день в году. 22 июня мы проживаем день летнего солнцестояния, а это значит, что в июне солнце радует нас дольше всего. Спросите, каким образом это влияет на ваш отдых? Напрямую. Солнце в июне заходит намного позже, чем в мае или сентябре, а значит, вы можете спокойно лежать на пляже даже в 7 часов вечера и полноценно загорать. И что важно, с медицинской точки зрения, вечернее солнце уже не находится в зените, его лучи падают под углом, интенсивность ультрафиолета снижается. В это время загар ложится невероятно ровно, приобретает красивый золотистый оттенок, а риск обгореть или получить солнечный удар сводится к минимуму. Длинный день также дает вам кучу времени для долгих, насыщенных экскурсий. Вы успеете посмотреть гораздо больше достопримечательностей при дневном свете и не устанете от палящего полуденного зноя. Ну и еще один приятный бонус июня – это, конечно же, витаминный бум и шопинг. Да, турецкие фрукты и овощи продаются в супермаркетах круглый год, но согласитесь, есть их прямо там, где они выросли, это совсем другое удовольствие. В июне турецкие рынки и отельные столы буквально ломятся от свежайшего урожая. Это сезон клубники, сладкой черешни, абрикосов, сочных персиков, шелковицы, ароматных дынь и спелых арбузов. Все это вы будете есть, что называется, прямо с грядки. Что касается шопинга, то июнь – прекрасное время для обновления гардероба. И хотя рассчитывать на колоссальные скидки, как в конце сезона в октябре, пока не приходится, ведь продавцы знают, что туристов еще будет очень много, у июня есть другое преимущество. Магазины известных турецких брендов, таких как LC Waikiki, Koton и локальные турецкие бутики полностью забиты абсолютно новыми летними коллекциями этого года. Выбор размеров, цветов и моделей все еще максимальный. Кстати, если вы планируете масштабный шопинг и хотите детально изучить реальные цены 2026 года, на моем канале есть целый плейлист с актуальными ценами из самых популярных магазинов Турции. Ссылку на этот плейлист я оставлю под этим видео. Обязательно сохраните его себе и посмотрите сразу после этого ролика, чтобы четко понимать, сколько денег брать с собой на покупки. Мы поговорили о приятном, но видео не было бы по-настоящему честным, если бы мы не обсудили обратную сторону медали. Так что, дорогие мои, давайте перейдем к минусам. И первый, самый жирный и болезненный минус июня, который заставит многих из вас пересмотреть свои планы, это цены. Да, объективно, июньские туры все еще стоят примерно в 1,5 раза дешевле, чем путевки на пиковый июль или август. Это общая тенденция туризма, выработанная годами. Но если мы посмотрим на абсолютные цифры этого года, то ситуация выглядит, мягко говоря, шокирующей. Цены на отдых в Турции стали просто космическими. По сравнению с прошлыми годами стоимость заметно выросла. Почему так произошло? Ательеры разводят руками. Внутри страны продолжаются сильнейшие инфляционные давления. Коммунальные услуги, продукты питания и зарплаты персонала выросли колоссально. В итоге, чтобы не работать в убыток, контракты на этот год изначально зафиксировали в евро с повышением базовых тарифов. Свою лепту внесла и авиация. Из-за роста стоимости авиатоплива перевозчики массово пересматривают тарифы и вводят дополнительные топливные сборы. Многие надеются обмануть систему и урвать горящий тур в июне. Но в 2026 году это игра в рулетку. Спрос на Турцию все еще колоссальный, и если вы решите ждать скидок до последнего, велик риск либо вообще остаться без отпуска, либо выбирать из того, что никому не подошло, причем по завышенной цене. В итоге мы пришли к ситуации, когда обычный семейный отдых в Анталии по бюджету практически сравнялся с поездкой в Испанию, Грецию или Черногорию. Но если ваше сердце принадлежит именно Турции, закладывайте в бюджет расходы на путевку и карманные деньги минимум на треть больше, чем вы привыкли тратить прошлым летом. Но пугаться не стоит, сэкономить в Турции все еще реально, если знать, где покупать. Если вы не хотите переплачивать за сувениры и подарки в туристических лавках, посмотрите мое подробное видео «Что привезти из Турции». В нем я показала секретные и очень бюджетные находки в магазинах Мигрос и Филе, которые обожают сами турки. Кликнуть на него можно прямо сейчас по подсказке в верхнем углу или позже под этим видео. Это видео сэкономит вам кучу денег в отпуске.
Второй ощутимый минус июня – это колоссальное количество людей. Высокий сезон начался, а значит, приватности и тишины вы не найдете. Толпы будут преследовать вас везде – на стойках регистрации, в туристических автобусах, на улицах курортных городов, на базарах и экскурсиях. Но сильнее всего это ощущается внутри самих отелей. В ресторанах во время обеда и ужина вас гарантированно ждут очереди за популярными блюдами. Например, за мясом на гриле или свежими фруктами. В часы пик официанты могут просто не успевать убирать столы, и вам придется искать свободное место или ждать чистые вилки и стаканы. На пляжах и возле бассейнов начнется знаменитая война за лежаки. Самые лучшие места в первой линии у воды или наоборот в плотной тени под навесами хитрые туристы занимают полотенцами еще в 6-7 часов утра. Если вы придете на пляж после 9, найти хороший свободный шезлонг будет то еще задачкой. И, конечно же, очереди на горке в аквапарках и к барменам за прохладительными напитками тоже станут неотъемлемой частью вашего дня. Третий минус очень тесно связан со вторым. Июнь – это время, когда во всех школах постсоветского пространства начинаются летние каникулы. Соответственно, Турцию наводняют семьи с детьми всех возрастов. Количество маленьких постояльцев в отелях увеличивается в геометрической прогрессии. Детский плач, крики, брызги и беготня у бассейнов, шум во время мини-диско. От этого хаоса порой устают даже те туристы, которые сами приехали на отдых со своими детками. Что уж говорить о людях, которые мечтали о тишине, спокойствии, романтическом уединении и полном релаксе под шум прибоя. В июне в стандартном семейном отеле «Гиганте» расслабиться не получится. Единственное спасение для любителей тишины – это бронировать небольшие бутик-отели или выбирать гостиницы со строгой концепцией, куда допускаются гости только старше 16 или 18 лет. Обязательно проверяйте этот момент перед покупкой тура. Ну что ж, друзья, так стоит ли ехать в Турцию в июне? Безусловно, да. С точки зрения климата, погоды, свежести инфраструктуры и обилия фруктов, это один из лучших месяцев в году для идеального морского отдыха. Но, собираясь в путешествие, вы должны четко осознавать и принимать все правила игры. Цены кусаются, отели будут заполнены до отказа, а на пляжах будет шумно и многолюдно. Турция изменилась, и ожидать от нее цен 5-летней или 10-летней давности уже, увы, не приходится. Если ваш бюджет ограничен, но вы очень хотите к морю, рассмотрите в этом году как альтернативу отели с концепцией только завтраков или бюджетные четверки. Если же вы твердо настроены на Турцию, но не любите сильную жару и суету, выбирайте курорты Эгейского побережья во второй половине июня. А если вам хочется моря потеплее и вы едете всей семьей, Сидея и Алания ждут вас с самого начала месяца. Главное подходить к выбору отеля и региона с умом и читать свежие отзывы. А теперь мне очень интересно узнать ваше мнение. Расскажите в комментариях, пугают ли вас цены на турецкий отдых в этом сезоне. Планируете ли вы свой отпуск на июнь и какой регион или отель выбрали в этот раз? Давайте обсудим это внизу под видео. Я постараюсь ответить каждому. Не забудьте подписаться на канал, если вы этого еще не сделали, и нажмите на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. Спасибо, что досмотрели это видео до конца. Желаю вам самого потрясающего, яркого и незабываемого летнего отпуска, теплейшего моря и отличного настроения. До встречи на прекрасных пляжах Турции. Всем пока-пока!